Артем Лоик. Я читаю, я там много столько, сколько выхожу на сцену, это я весь это море мои мысли и движения, мои рифмы, мои меня, я ничего я не крестил. Я смотрю на Владу Яму и он качает и вот все и он мне дал толчок и я загорелся сразу. Читаю Я встал, потому что меня порвало. Так вот, ребята, стоп, чему я веду сейчас? На моей месте мог оказаться любой из вас. У меня два правила. Могу рассказать. Надо просто чего-то хотеть и что-то поднять. Я понял, что я, я не имею права сидеть на столе после того, что я увидел. Просто не имею права. Артем шоу моя Спасибо большое. Парень, ну ты реально крут, что ты скажешь. Ты реально крут. Так, держи. Спасибо. Пришел момент истины. Когда Ксана Марченко говорит, «проходит», а я про себя Артем Лоик, Артем Лоик. Артем Лоик! прорыв, это подвиг. И я целую неделю отходил от всего. Я не мог понять, что вообще произошло. Только подумаю, боже, я в финале. Но ничего себе. Когда-то меня встречали и говорили, боже, Тёма, мне ну, говорят, ты рэп читаешь. Да не гений. Боже, это же стыдно сейчас встречаю и говорю: блин, ты в финале Украины Талант. Да я каждый день смотрю твои видео, как ты читаешь. Нельзя останавливаться. Украина Майя Талант — это самое крутое, что произошло в моей жизни на данном этапе. И благодаря Украине Майя Талант. Я могу все-таки поймать свою мечту за шиворот і не відпустити. Шановні зірки вітчизняного та й не лише вітчизняного шоу-бізу. Бійтеся, потрапити на язик цьому хлопчині. Його рими просто безжальні. Веселий. Смелый и очень дотепный Артем Лойк. не щеколяет, это не принципиально Они же виак, а пусть поднимают, но только рэп поднимают Море бокальное, со скрипки будет целая группа ВВ Зверева вам предлагаю, выйдите нафиг в лес вообще Своим, потому что когда поет, лучше повеситься, брат И мне кажется, все легенды повзы в своих гробах танцуют кабак Поищи трусы, поищи лифчики, поищи это неприличие Пусть соберутся на собрании, где необходимо застрелиться им Ладно, шучу, пусть поют свои ерунду и дальше It, uh. и может я сам отобсел Сергей скажется мне, но я покажу тебе респект, улыбнусь и зачитаю прикольный припел Сил нет, другое дело, позитивный рэп Рэп, рэп, фанфоты, критики, димы, пиланы и полтемы Давайте в нашей музыке хоть что-нибудь изменим Цілодобою бажано. Але знаєш, це було дуже-дуже весело. І чомусь мені здається, що українському шоу-бізнесу дуже бракує здорової іронії. Ігорю, ти як думаєш, правда ж не завадить? Я хотів весь, -весь На... вас покритикувати. Здравствуй, мобрати. Что ну, ты про козловскую там мисс, а? Я посмотрел на вас и забыл слова. Спасибо. На вашу реакцию, это было просто опасно. Я думаю, я забоялась что это группа каста. Артем, Артем, я там хотел сказать, что... Артема, заспокойся. Я... Не хвилюйся. И говорю, Ну, на самом я жертвую, я э, ценю твои обожания. Не бути в мейнстрімі. Попса асоціюється з мейнстрімом. І попса це навіть таке переносне вже слово, яке стане використовувати не лише для музичних е, арти, для артистів. Я хочу, щоб ти був ні на кого не схожий. Я хочу, щоб ти був схожий, як каже мій середній син, білою вороною. Е, тому що те, що ти робиш, це дуже цікаво. І я знаю, що реально деякі репери почухалися, і після того, як ти виступив у півфіналі, шукали твій телефон у мене. Я сказав, дивіться його в фіналі, і ви не пожалкуєте. Молодец. Спасибо большое. Дякую. Слава. Я чула. И ваш человек, ты смеялась. Что скажешь? Дед, молодец, конечно, но что ты имеешь против Славика? А? <связь> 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 По всем проехался. Хорошо, а если серьезно, то, конечно, страсть, напор, рэп, круто. И мне еще приятно наблюдать... Тебя, как человека, у которого прямо на наших глазах происходят ну, большие перемены в жизни. Мы ведь видели и какие-то неудачи, яркие, откровенные, угу. и видим тебя здесь, когда весь зал качается. А ты его качаешь. И это круто. Я поздравляю тебя с этим. Приятно видеть таких ребят. Я пожелаю всем, кто сейчас смотрит телевизор, кто является твоим поклонниками, кто будет голосовать за тебя, брать пример и пробивать стены лбом. Ну, как у тебя. Это получается. Спасибо большое. Дякую. Ладно, какой думки. Артем, мне очень понравилось твое выступление в полуфинале. Что касается э, этого исполнения... Я, я не могу сказать, что я тебя уважаю, потому что я тебя люблю, мужик. <веслужен> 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 я, я влюблен в то, что делает этот человек на сцене. <веслужен> Правда. Э, качала зал, качала всю Украину. Я за такой рэп, я за такую музыку, я за то, чтобы за тебя проголосовала Украина. Браво. <веслужен> Спасибо большое. Дякую. <веслужен> Суддівські оцінки це, на жаль, лише слова, нехай і приємні, а от вирішити долю Артема можете ви і лише ви. Тож, якщо цьому хлопцеві вдалося вас розважити, якщо ви за нього вболіваєте пам'ятайте, що вам потрібно зробити. Телефонуйте за номером 0900 102 010 та надсилайте смс з кодом 10. На номер 3399. Як тільки відкриються лінії для голосування без ваших голосів про перемогу Артем може хіба що мріяти. Артеме, дякую тобі. Стасіяна. Стас, просто крапкою, гарно, веселою крапкою фіналу. Це був Артем Лойк.